І виходимо на фінальну нашу частину сьогоднішнього ефіру. Е, вже даруйте, що я е, не знаю, що в стані Чорновол. Е, зараз будемо говорити про важливе і той, кому не цікаво, до побачення. Але говоримо про те, як збирати гроші на важливі проекти. Це називається краундфандинг е, І будемо говорити про фільм «Одеський подкидиш». Є таке кіно. До нас прийшли Ігор Базарський. И Ксения Казакова на старте. Добрый вечер. Добрый вечер. Здравствуйте. Такие чем не люди, сразу <laughs> за Я не знаю, наверное, треба, чтобы рассказали про цей проект сначала, но это проект Делиева, правильно? Да, это проект Георгия Делиева, собственно говоря, он начался. Чуть более года назад уже э, Георгий Делиев обратился к нам с просьбой помочь ему собрать средства на э, данный фильм. Э, этот фильм э, они решили снимать еще с э, Георгием Голубенко, когда Георгий, э, Георгий Голубенко это автор сценария этой пьесы и он тогда еще был жив, он к сожалению сейчас уже нет его в живых. И э, Георгий, э, скажем так, года два назад задумал, по-моему, или три назад задумал снять этот снять фильм и долго э, Искал возможности привлечь финансирование. Там госкино, инвесторы и прочее. Но, скажем так, в данной ситуации, в, данном, в данное время, у него он, он понял, что это не, не случится, потому что э, накладываются определенные рамки, когда э, такой, идет запрос на финансирование там, от государства или от инвесторов. И он решил воспользоваться краудфандингом инструментом для э, сбора средств народным, э, обратился к нам. С помощью, то есть он в краудфандинге он совсем ничего не понимал. Он понимал только принципы и основы, что это такое и что, что, для чего это надо. Как это делать, он абсолютно не понимал. Поэтому мы, собственно говоря, э, так, закатав рукава, мы поняли, что работа предстоит очень большая. Мы год-вот. Делиев. Он, да, делиев. Не знал, что такое раз Не понимал, как работать. Я мой коллег, но что закатав рукава? Я бы сказал, Лукова, знаешь, нет. Что, вот мы типа, вначале... типа, ну, маски, кто не знает маски, здрасте, приехали. Мы тоже так думали сначала. Да, тут вопрос в том, что, знаете, э, краудфандинг это такая Нам штука. требует требовало сюда за руку, вот за Делиев, подивитесь. А, так точно. Нет. Как, как могли вот в нашей стране все, что касается краудфандинга, это немножко антиреклама, но тем не менее, даже если вы, не знаю, там, Дональда Трампа возьмете, там, еще кого-нибудь, ну, супер-медиа личностей. Дональда, Дональда уже забрала Мелани. К примеру, к примеру. Uh, то с помощью краудфандинга вы сможете ему сделать такую uh, популярность, когда вы скажете, вот он популярный человек, да. Ну так дайте денег для его проекта. Не-не-не. Он популярный? Да. А денег? Не-не-не. Не, но я Трампу вот вот точно раз. не дал бы. Денег в смысле. Понял, вот видите. А, мы так же само думали, что Делиев, ну деньги, все, все будет легко, все а будет хорошо. А у выдал денег. Вот. Давайте послухаем, может он сам сказал про это все. Давайте. Дорогие друзья, вот мы готовимся к выходу на сцену, будем сейчас играть спектакль «Одесский подкидыш». Ровно год назад, в ноябре 2014 года, я поставил этот спектакль с нашим составом Борис Барский Наталья Пуськов по пьесе замечательного, великого одесского писателя и драматурга Георгия Голубенко. Мы его очень любим. Ну, в мае месяце прошлого года он позвонил мне, говорит, Жора, есть хорошие пьесы для тебя для твоих ребят. Мы почитали, просто животы оторвали да, да, да. и восхищались. Материал великолепный. Вот, взялись за работу, работали с таким вдохновением, так бы с таким упоением. И Гарик Голубенко тоже с нами работал. Он переписывал, он влиял. Получали огромное удовольствие от процесса. И вот в ноябре мы выпустили эту пьесу. С огромным триумфом прошла премьера. Зрители приняли очень хорошо. Гарик Голубенко был просто счастлив, как ребенок, он прыгал. Он... И вот на банкете мы с ним начали общаться, как-то нам не хотелось расставаться. Возникла идея снять полнометражный, художественный фильм по пьесе, одесский подкидыш. Ударили по рукам. Прошло две недели, к сожалению, Гарик Голубенко ушел. Георгий Андреевич, наш дорогой, вот близкий человек, вдруг ушел из жизни. И... В общем, не случилось наше такое творческое продолжение, к сожалению. Хотя ушел он в рассвете сил, творческих, полон сил, полон идей. И вот мы год играем эту пьесу. Публика принимает очень хорошо, но желание снять картину не уходит. Я верю, я знаю, что смогу снять очень интересный, очень зрительский фильм, не смешной, и трагичный, и революционный это будет фильм о любви, в котором показана подлинная Одесса с ее истинным юмором, очень тонким, философским, от которого, знаете, веет таким южным ветерком. Это не передай словами, в общем. Я верю, что получится вот такое хорошее кино. Почему я обращаюсь к такой форме краудфандинг да, по сбору денег? Ведь это первый эксперимент у нас в стране. Еще никто пока никому не удалось на большую картину собрать денег. Но я верю, у нас получится. Потому что остальные формы производства, они отпадают сразу же. Ну вот смотрите, вот, допустим, государственная поддержка да, кино это огромная рутина. То есть там, чтобы пройти третий конкурс, значит, надо эту комиссию пробивать лбом, а там вот такие трудно пробиваемые люди, люди, которые там в своей жизни, как правило, неудачники, которые там ни одной картины не сняли, ничего в жизни полезного не сделали, но они теоретически знают, как снимать кино и все учат, и они решают судьбы там кому чего. И даже если пройти этот конкурс, то потом из тех денег, которые выделяют, выделяют там очень мало денег. Даже из той маленькой суммы там остается совсем чуть-чуть, потому что остальное уходит на откаты, дерибан и так далее. Но я раскрываю все карты тут. Те, кто проходил эти инстанции, они знают, как там происходит все. Если обратиться, допустим, в кинопроизводственную компанию какую то Но ну, это продюсерское кино. То есть сегодня такая тенденция, что продюсеры, они четко знают, что должен people хавать, и начинают учить режиссера и творческую группу, как, каким должно быть кино. А я хочу снять такой фильм, вот как я его вижу, как его видел Георгий Голубенко, как мы, актерский состав, понимаем, как художник, постановщик, -то... то есть это будет уникальное, потрясающее кино с очень такой тонкой, изысканной атмосферой, с хорошим настроением, с большим количеством реприз, греков, то есть это будет смешная комедия. Этот жанр сейчас настолько актуален в наше такое тр... трудное, трагическое время. Вот. Но и вместе с тем это будет очень глубокий фильм. Это не будет такая пустышка, знаете, которую посмотрел и забыл. То есть этот фильм будет смотреться хотеться еще и еще. Вот, я верю, что фильм получится хороший, поверьте и вы мне. Поэтому я обращаюсь к вам, дорогие друзья, кто хочет помочь, вот как-то влиться финансово там или любую поддержку мы принимаем. Пойдем. Э -э я вам обещаю. Тем более репутация, поверьте у меня, и ну, всего состава 30-летняя, она уже вот... Проверены. то есть мы никогда никого не обманывали и все, что мы делали, это приносили очень хорошие плоды. Поэтому ждем вас, дорогие друзья, и надеемся на вашу поддержку. Спасибо. Теперь я иду на сцену. Так. Ой, да? Готовимся, готовимся. Да. Так, якби оце Філіпс не показав нам, що він виключиться, було б взагалі шикарно. Я розумію, що він втомився. Мені пульт дали б це б швидше було, але ну, це не важливо вже. В кінці дня це буває різне. Ми цього не соромимося, не, не боїмося фантазувати, але насправді ну, делів тут був на екрані як ще один гість, Його так зупинити важко було. Там маю кілька ремарок стосовно цього спічу, що в Держкіно ну, не сидять такі вже тупі люди, насправді. Давайте скажемо правду, я точно знаю, бо я з ними знайомий, як мінімум. І вони відбирають по певних критеріях. Це ж справа держави, кому давати, кому не давати. Так що тут пан пандемій трошки перегинає паличку. Ну, возможно, у него був какой-то негативный опыт, который остався таким тяжелым осадком. А в принципе, как люди творческие, которые борются за свою ідею до конца, конечно, может быть воспринимать некоторые вещи, как личную обиду, когда творчество не І Это єдина ремарка. Далі да. давайте говорить, як зібрали. Конечно. Сібрали 124%. Хотели три миллиона собрать, собрали три И кино уже сняли? Кино, Вже сегодня был первый день съемок, вот Георгий а -а -а. стримил да. из Киева. Сегодня первый день съемок. Пер... Это первый день съемок в павильоне, уже часть э, съемок было в, в, в сентябре, в шестнадцатом году в Одессе. Летняя натура, так называемая. Вот. И... Ви прямо так академічно говорите, я так не балакую. Ну, там. ми з Георгієм вже год проработав над фільмом, над проєктом. Под поднабрались. Срідства, ну, зібрати гроші сріства. Ну окей, менше з тим. Ви ж, ну, це єдиний ваш проєкт, це ж не єдиний, так, це не єдиний. Таких краудфандингових компаній, і компаній, які роблять краундфандинг в Україні, ну, більше, наскільки я знаю, тому що у нас колись з'явився спільний якщо я не помиляюся. Да. И меньше, и меньше, и меньше сделалось. Тут пока только спиль кошт, но спиль кошт, к сожалению, он более э, социальный, социально направленный. Ну, это их не справа, как будет. Э, нет, не в этом дело. Мы как бы, боремся, наоборот, за появление большого, большего количества краудфандинговых платформ, потому что краудфандинг в Украине, ему надо помочь э, подняться манер. и стать на ноги, и доверие получить. А у нас, к сожалению, краудфандингом занимаются э, как бы полегче. Як я називаю, зі спущеними рукавами. Так, так у нас, нас в... він не я вже спустив, тепер да, да, закатувати. Да. Придеться закатати. Да. На да, со, соціальне що... просто легше На день. Ну, не скажіть. По, ну, по привичці. Ну не скажіть. Ну, не скажіть. Ну, ну, все одно іноді буває складно з определенними проєктами. Не скажіть. Дуже багато соціальних проєктів, які без краундфандингових э, платформ якихось збирають. Та, і ми не знали, що таке краундфандинг, ну, реально до 2013 року. Правда. Що да. таке? Взяти гроші, дайте гроші, кому не шкода. Всім шкода. Для чого? Тобто, а які критерії визначають, що люди хочуть або можуть дати гроші? Де ви, от для Делієва, ну він же складна, не пересічна, але складна, да. постать, так? І особиста образа Бог з ним, він творець, йому можна. Але е, ну, це спец специфіка збору. Да. Что вы нашли? Поделитесь, сказать ноу-хау. Все равно уже деньги А У нас как раз мы все открыто. Мы вот, готовы э, делиться опытом, потому как э, это очень важно, потому что без такого опыта не появятся больше и больше проектов. Хочу небольшую ремарку сделать. 3,75 миллиона – это первое и единственное в Украине на данный момент по такой сумме сборов проект. То есть больше, больше этой суммы еще в Украине с помощью краудфандинга не собирали. Сбирали. На что? Армия. <свят> нет, я говорю про краудфандинг, а не free donation. А. Армия же подарочков не давала, а краудфандинг подразумевает под нет, собой подарки нет, нет. за... Нет, р... Я в курсе, я... избирал да. мы сбирали Вот. За, <свят> тем, более. Тем более, то есть, да, то есть, если это не благотворительность, то, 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 о том, о, том, о том, чем я говорил. Благотворительность, когда просто дают деньги и все, ну вот подать, получить. Пожертвовать. <свят> да. А краудфандинг, это, конечно, когда люди ждут продукт, э после того, как они, собственно говоря, проспонсировали или поддержали проект. Мы работаем уже 3 года, и за 3 года мы получили около полутора тысяч заявок на проекты, чуть больше сотни запустили, и 15-17% этих проектов становятся успешными у нас на платформе. Суммы были от 5 тысяч гривен до 150 тысяч гривен, 3,7 миллиона – это первый… Наш, собственно говоря, смелый експеримент по запуску такого большого проекта. Якщо в євро перевести або в доллары це ж не так багато. Да. да. ж 200 тысяч 100 дорого. 180-200 тысяч. 100 тысяч, да. Yeah. 110 тысяч, по моему Ну, 3 миллиона. Мы изначально 300 собрали. А что вы начали собрать? 110. 121, братиш. Да? Да. Не, у мене калькулятор живий ходить просто. У мене з математикой взагалі трабли. ну, изначально около 100 тысяч собирали на чуть больше 110 тысяч собирали 3, 3 миллиона необходимо было собрать ну собственно говоря перестарались как говорится в лучшую сторону ну, как то кажут аллилуйя слава богу делив снимает кино поднимемся на результат а вы не контролируете потом выполнение Uh, нет, мы не контролируем, контролирует mm -hmm. общественность. Автор, uh, Я не знаю, uh, Райан. Мы, не, мы uh, выступаем в этом случае, как, собственно говоря, классический краудфандинг, выступаем uh, агентами, которые позволяют uh, автору обращаться к своим спонсорам, и спонсоры потом контролируют, собственно no говоря. Ну и выше 500 тысяч, да, Да, ну на проекте Делива мы процент не брали. Uh, собственники платформы, они тоже деситы. И тоже любят Делиева. И те 8%, которые мы берем комиссии, они сказали, пусть лучший фильм получится на те 8% лучше, э чем мы заработаем на проекте Георгия. Шо, оплески, ну. <плеск> да. Ты бач. Приезжаем в Одессу. <плеск> мы совсем приезжаем. Да. Ми не виїжджаємо з Одеси. Оставайтеся. Нам теж треба зібрати гроші. Я дивлюсь, тут Київ, Харків, Київ. Одесу ви, ви показуєте. Чи... А, це зібрав, це, типу, чи можна було зібрати, так? Да. Так, я дивлюсь, ви по всій Україні працюєте. Так, да, ми працюємо <роботаем с> по всій <-друге> Україні. А, і от зараз більш активні будемо працювати, плануємо працювати, починати працювати з, з Западною Україною, з центром Києва, тому що... Как показала практика украинский краудфандинг э, и я бачу, что уже районный, по, ренту, да, я вижу по интерфейсу, что там можно выбрать украинскую мову. Да, уже. да. я я я зрозумел, Ну у да. нас сейчас как раз э, это. нет, мы момент сейчас мы совсем совсем перестраиваем сейчас э, полярность э, платформы направленность. Мы уходим вообще от русскоязычного э, контента и переходим полностью в украиноязычный контент. Вот. Андрюша ну, там, аплаус, давай. Там, <laughs> да, ну, что ты мне не да, показываешь, да. аплаус, ты да. английский знаешь или нет? Малыш. Да, не знаю. Да, не знаю, молодец. Вот. Дело в том, что как раз вот проект Георгия нам и подсказал, э, скажем так, дальнейший путь таких Развитие. развития, потому что краудфандинг в Украине, это, он опять-таки, повторюсь, он находится в очень-очень зачаточном состоянии по сравнению с западным, и все играет роли платежеспособность, конверсии, желания людей участвовать, вовлекаться в проекты. Для примера, э, для нас сборы средств Георгия мы показали э, этот проект более 3 миллиона людям. Новости об этом проекте. есть забираты 3 миллиона, вы. Показали, це трьом 3 мільйонам. 3, 3 мільйонам. Якщо, так, Із них 300 тисяч стали е, вовлікатися, общатися, обсуждати, ділитися. А скільки людей пожертвували? мені? А сказали. от тут нонсенс 180? 190, 190. 190, 190 людей. 190 чоловік, да. Ні, для мене нічого нового немає, тому що я можу поза ефіром з вами поспілкуватися да. про це, поділитися враженнями. О, це якраз е, ну, для трьох мільйонів, та це дійсно дуже мала кількість людей. Дуже мала. Ну, э, у нас есть такой ноу-хау, э, на самом деле мы пошли по такой эксперимент, ну, скажем так, у нас есть такой собственный ноу-хау, как собирать средства на такие проекты, потому как мы собирали средства, помогали людям собирать, прив привлекать, скажем так, средства еще для их э, проектов э, с помощью следующей формулы. Вы э, создаете краудфандинговую компанию. Собирайте около 10-15%. Делайте для этого все, что угодно, правдами и неправдами. Собирайте такие, вот как я называю, среднего обычного населения от э, обычных граждан Украины. Собирайте по 1000, по 2, по 5000, по 500 гривен, по 10 гривен. Но вам главное набрать первых 10-15%. После этого на основании вот этого шума и инфоповодов и инфошума о вашем проекте, плюс та, тот показатель уже людей, которые уже доверились вашему проекту. Вы идете с этими показателями к большому бизнесу, говорите, помогите мне, у меня нам люди доверяют, а нас люди говорят, наш проект нужен там, аудитории, публике, стране, культуре, еще кому-то, в зависимости от того, какой у вас проект. И крупный бизнес начинает включаться. Но включается он не в качестве инвесторов или долговых заемщиков, а в качестве обычных спонсоров, просто с более крупными суммами. Так случилось и в этот раз. Mm -hmm. Для них, соответственно, более выгодные вознаграждения получаются. Да, то есть тут э, Георгий не продавал проценты в кино или еще какие-то вещи. То есть, они, это действительно были просто очень большие взносы э, спонсорства, но спонсорство. Ну. И вы нагороды. Там какая-то из коллекций, во-первых, картин, во-вторых, участие в массовке. Но, но там, по-моему, это предлагалось, я не знаю, возьмет ли это в качестве, собственно говоря, вознаграждения. Но есть у них один инвестор генеральный, который вложился, по-моему, на 2 миллиона, да. чуть больше 2 миллионов гривен дал за проспонсировал, Там инвесторы, там не инвесторы, там бизнес совсем не захотел. Они даже не хотели раскрывать вначале, какая компания дала денег. Mm -hmm. То есть мы объяснили, ребят, это статусно, это престижно. В конце концов, вы помогаете не там, не на то не какой-то там криминальный или еще какой-то спорный проект в кино хоть помогаете создать. Вот ты, ну ладно, тогда ну, пусть будет вот эта компания у нас будет спонсором этого. Ну тут треба розказати ще предісторію цього всього. Колись, Коли не було краундфандингу, як там на сайтах, сайтів не було, сорі, да. е, просто в моїй пам'яті були такі, що називається митці, І вони приходили до, до, до тоді, ну, барих, угу. ну ворішів, там, не знаю, там, той же самий е, Семен Юфа був такий в Києві, Меркурій, компанія, Аферюга, да. коротше. І до нього приходив. Приходили, я не зараз прізвища не буду намисно називати, хто до до нього там і до, до подібних приходили. Ті, хто швидко там, збагатив, збагатився, там в 90-х перед 2000-ми. І приходив якийсь митець черговий, казав: знаєте, я тут кіно або там ну, виставу, що даво, що, що, що ти мені тут париш? Я, ну, іноді давали, іноді не давали. Все залежало там, від симпатії. А Зараз цим вот митям, ну никуда не треба ходить, да? И Дилиева тоже не треба водить, кажете, не? Ну, водить, э, собственно говоря, необходимо было. Все равно презентация да. для бизнеса, она в любом случае должна быть. Но, скажем так, я не знаю, насколько это необходимо делать там, смотреть какая, какой у компании прошлая криминалитет или не криминалитет. Как говорится, все богатые... Сейчас я не знаю, сейчас... Хоть, что поменялось. О чем мы говорим? Все богатые что люди всегда говорят, я вам расскажу историю своего бизнеса любую, кроме того, как я заработал первый миллион. Ну, я думаю, что... Какой это Порошенко испытание? Ну, мы к Рошену не обращались, по крайней а мере. А я не сказал, какого Порошенко? Старшего я мав на увазе. <свят> Неважливо. А, понятно. А, собственно говоря, тут а, есть один момент, который нас очень сильно э, подстегнул подду, задуматься над вот, э, аудиторией нашей. Потому что, э, как бы не было поразительно, у Георгия, у него большая, на самом деле, аудитория. Там и за рубежом, и в Диаспоре, и в России есть. И он на это и рассчитывал с самого начала, что людей много по всему миру, не только в Украине. В Украине там действительно тяжелая, нелегкая, непростая финансовая ситуация. И не каждый может сейчас спонсировать, там, может себе позволить там, на кино каких-то денег дать. А, была надежда на то, что наши там иммигранты, диаспоры, которые все живут в развитых И? российских странах, нет, не случилось этого. Более 99% средств проспонсировали украинцы. Mm. В этот фильм. Из 3,75 миллионов. Так что, хочет зарядить? Ну, давай, так ты же не Давай, Пытая, питание пытаясь игнорирования СМИ. Очень... это не игнорирование. Uh, у краудфандинга, одна из проблем краудфандинга в Украине это отсутствие экосистемы. И вот это очень модное слово, экосистема, это то, что входит uh, те активности, те компании, те условия, которые должны создаться для того, чтобы развивалось, развивалось то или иное явление. Так вот, для краудфандинга Жизненно необходимо в екосистемі иметь СМИ, которая будет писать об тех проектах. О, которые... Власне, ми, ви бачите, ви пізніше вже підключилися. До цього у нас була студія, яка обговорила середовище, важливість створення середовища. І те, що ми з вас не беремо, теж грошей ніяких. От за да? участь. Беруть? Що так беруть? Ні, ми не беремо. Ми ні з кого не беремо. Я про СМИ, в общем. А, так я це вже казав. Курви, бляді. Ну, это, то есть, в любом случае, это, да, это такой момент, который не позволяет активно развиваться по той же, по такой же модели, как э, за рубежом, тот же Kickstarter, Indigo, развиваться в в Украине. Ну, це, знаете, я вам поясню, чему. Ну, я на свой хлопский розум. Потому что Украина не пришла в той момент, когда есть понимание, что если ты сприяешь взрослению бизнесу, будь-якому, Ти створюєш не тільки там, конкурентів, ну конкурентів в будь конкуренти в будь-якому випадку з'являться. Ти просто створюєш бізнес-середовище, яке починає працювати, гроші обертатися. І ти зароблятимеш більше. Ну, то такого розрахунку у нас в країні поки що точно немає. Ну, нас і сознательного, собственно говоря, розчету такого немає, тому що є проєкти, є компанії, які можуть сказати, там. Сотрудники этих компаний, компаній, навіть главні редактори компании говорят, ребят, ми вам чесно, від себе як спеціалістів, можемо э, вибити максимум там, 30 чи 50% скидку на розміщення вашого матеріалу. Ну інвестори нас задушать, собственники, якщо ми зробимо це Ну, Тут <клес> така розмова буде тривати до ранку, тому що да, я можу да, вам да. пояснити медійну складову, яка, якої немає, тому що медіа, які так бережуть, це все одно, що я встану торгувати. Чим я там обіцяю? Шаурмою на розі Льва Толстого-Саксаганського. І це буде найбільший прибуток нашої компанії, в чому немає сенсу абсолютно ніякого. Я не думаю, що шаурма буде смачна, по-перше. Тому що я така людина, що якщо мені клієнт не сподобався, то знаєте, що і шаурма буде. Совсем не шаурма. Вот. Ну, слава Богу, є. Другі інфоканали, є слава Богу, соціальні сіті. Ну, нас похваліть. Спеціальна Врешті прийшли хай. сюди, да? Да. Андрюш, де оплески? я не можу зрозуміти. Давайте завершувати <laughs> день оплесками. Знаєте, що я вам скажу? На цьому поставимо крапочку, тому що про це можна говорити безкінечно. А вам е ну, ми про вас розказали, принаймні, і я думаю, може, й звернемося до вас. Не знаю, тому що в мене тут різні бачення, підходи, як е шукати гроші. У вас купа проєктів, про вас мають знати. І про нас мають знати. А деліво ви вже допомогли безкоштовно. Нехай знімає кіно, кіно подивимося. На цьому сьогодні ставимо крапочку в нашому ефірі, тривалому дуже сильно. Вам дякую за те, що прийшли, розповіли. Вам Успіхів, натхнення. І те, що називається, сьогодні була, ну, був ефір з Одеси міста непростого, міста з великими перспективами і можливостями, але все у нас зводиться до того, що до свого по своє. Дякую за те, що дивилися. Пока.